Ну, вот видно, что дым там в углу трепещет, мечется, но все равно сила гравитационного напора его выталкивает. Зимой, поскольку дом очень плотный, все швы здесь законопачены вот межвинцовым каким-то эластичным утеплителем, поэтому инфильтрации воздуха не будет. Тут стеклопакет стоит прочный, все запенено, поэтому здесь будет через вот это отверстие снизу из подвала поступать 500 кубических метров подогретого воздуха. Но это тот момент, когда владельцы будут пользоваться кухней. Сейчас у нас просто открыты окна, которые напротив камина. Сейчас за бортом не холодно, градусов 10. Но тоже естественный гравитационный напор слаб, потому что всего лишь, ну, грубо говоря, в комнате 18 градусов, на улице у нас плюс 10, плюс 15. То есть при малом гравитационном напоре у нас все равно все работает. Ну и еще раз обращаю внимание, что вот слабо горящий костер, у которого пламени мало, а дыма много, все равно все уходит вверх, куда надо. Подвертка по Румфорду вот у нас тут сформирована. И вот за счет этого тут нет завихрений холодного воздуха. И он у нас выталкивает дымы к задней стенке. Ну, дымы сейчас слабо видно. Ну и там, где стал гореть чисто, практически без дыма. Ну, только по искрам видно, летит куда надо дым.